Добрый день, и сегодня мы поговорим о препарате Тусупрекс. Все чаще и чаще приходят пациенты, которые говорят, что используют препарат Тусупрекс. Данный препарат относится к противокашлевым препаратам центрального действия, обладает слабым отхаркивающим и противокашлевым действиями. В отличие от кодеина, который тоже препарат центрального действия, Тусупрекс не угнетает дыхание, не вызывает привыкания, но действует на центр кашлевой в продолговатом мозге. Данный препарат выпускается в таблетках по 10 и 20 мг. Доза рекомендуемая по 20 мг 3 раза в день для взрослых. И препарат данный нежелательно применять в комплексе с другими муколитическими препаратами. Показаниями для данного препарата чаще всего является сухой надсадный кашель, возможно это кашель при коклюше, возможно это какой-то аллергический кашель, кашель при заболеваниях сердечно-сосудистой системы, может быть кашлевой какой-то рефлекторный синдром после проведения оперативных вмешательств. Также препарат Тусупрекс используется при кашле курильщика. Противопоказан данный препарат при бронхоспазме, при бронхиальной астме, при бронхоэктазической болезни и в любых случаях, когда мокрота есть, она скопилась и затруднено отхождение мокроты, потому что на этом фоне может быть наоборот активизация воспаления в легких и даже развитие, в общем-то, пневмонии. Также противопоказанием для использования данного препарата является повышенная чувствительность к составным компонентам данного препарата.